Ночь, улица, фонарь, аптека, бессмысленный и тусклый свет. Бррр, так, стоп. Куда-то я не туда поехал. Точнее, поехал-то я туда, но говорю не о том. В общем, вызвали меня отремонтировать дверь во всем известную кафешку Андерсон. Дверь оказалась скрипучая до невозможности. А если стекло скрипит, то, пожалуй, это самый противный звук из всех возможных. Но устранить скрип очень легко. Достаточно выполнить легкую регулировку на нижней петле. Откручивая 3 винтика, чуть-чуть поправляем дверь и обратно закручиваем. Все, готово. Вы не представляете, как радовались люди за столиком возле двери. Скрип стекла. Этот звук, он сводит просто с ума. Я ведь не один такой.